Всем привет! Вот у соседа хуйдай нихуя не заводится. Хонда, блин, не хуйдай. Хуйдай или Хонда, да. Свечи новые поставили. Вот сейчас провода хочу поменять и крышку. Но недавно его англичане брали на платформе. Что-то делали. Здесь. Давай, пойду. Да, телефон возьми. На, включи. Не надо, меня туда положи. И вот тут болт внизу сорвали, бля. Пытались открутить, не смогли, чтобы крышку это снять. Там, естественно, контактный зажигание или что там, или электронный. Короче, искра идет очень красный, тусклый и неприятный. Это старого образца, бля, конечно. Так, тут так, сейчас начнем его. Тут сейчас скажу вам. Вот. Сорвали бошку его. Мне сейчас придется его сверлить. Или сверлить, или сломать. У меня крышка есть, вот он. Новая. В принципе, это херня. Можно будет сломать. Да, сейчас я дрель возьму и просверлю его. Вот, смотрите, ребята, в чем дело. Крышка вообще уже, блядь, такая стала, нахуй. Пиздец. Так, короче, просверлил. Там было все окислено, заржавело. Вот. Вот эта сама втулка, все там осталось внутри, блядь. Его надо сейчас откручивать. И вытягивать. Короче, ребята, мне придется снять полностью его. Сейчас я должен метки. Здесь же, помните, в Жигулях позднее раннее зажигание идет. Хотя это можно и потом поставить. Сейчас надо открутить зажигание, снять, потому что я тут не могу, никак неудобно просверлить, понимаете, никак неудобно. Ну, чтобы открутить этот застывший болт там, блядь. Сейчас я его буду распаковывать полностью. Я намечу на всякий случай шайбы. Чтобы уже конкретно знать, где она была.
Наверное, блядь, сдох нахуй, блядь, полностью зажигание. Сдохло. Полностью сдохло. Искра такая. Да я знал, что в Жигулях еще бобины стояли. До катушки шло. Сюда, в центр, по-моему. Но тут такого нету. У моих соседей, у двоих такая машина. У одного проблема была, бля, что стартер то впускал, то не впускал старт. Была проблема с релюшкой. Этот бегунок тоже надо менять, конечно. Он такой весь затертый, бля. Но все равно уже много лет проездил эту машину. Не знаю, сколько миль ходит. Все, мы сняли. Вот его зажигание весь. Так, вот смотрите. Какая хуйня здесь, видите? О. Короче, дали резинки, бля. Тут вообще резинка, видите, большая, толстая такая. Тут тонкая. Не знаю, с какой модели они дали, хрен его знает. Ну, я его не буду ставить. Когда уже польется, да. Короче, я просверлил дырочку. Вот его катушка, это сам крышки катушки. Бегунок, нихуя. Не знаю, что с ним делать, но вроде бы подерто, конечно. Вот он, видите, подерто. Нужен бегунок. Ну, посмотрим, заведется. Нет, так нет. Значит, буду менять и то, и другое. Значит, надо этот бегунок новый. Так, сейчас я это ставлю, крышечку новую. Так, сейчас закручу. Новые болты возьму и заделаю его. Так, короче, вот ставлю новый. Старый еще даже не оценил провода. Тут, конечно, бегунок еще хуёвый, ребята. Ну, посмотрим, как. Машина никогда это зажигание никто не снимал. Пытались только снять снизу. Снизу болт порвали нахуй. И бросили бабушку на произвол судьбы. Так, все собрали. Сейчас будем заводить. Заводи. Ну. Все, гуд. Провода не бьют, не щипают. Все, заебись. Да. Все, долг там держится. Тут все, всем пока. У кого какие вопросы, пишите комментарии. И еще в этой модели надо часто папки вытягивать, форсунки, вот эти. Вытягивать и просовывать, потому что там бывает окисление. Все, мы сделали машину. Все, всем пока. Еще раз, у кого какие вопросы, пишите комментарии. Бабушка радуется, прыгает на 10-м небе. Назвала автошамана, это вагон автомобильный, вагон механика. Так что это, давайте ставьте.
Все, пока. Давай.